Так, я продолжу все-таки свое выступление про сегодняшний костерок. Видите, какая красота вокруг. На самом деле очень красивый. Нереально. Картинка прям, не знаю, такая просто нереальная картинка. Красиво. Просто красиво. Ну вот, когда Запад, соответственно, придет уже к состоянию того, что с Россией надо как-то все-таки жить и создавать какую-то новую структуру безопасности. Понятно, что это, так сказать, послевоенная структура оказалась разрушена в результате всего этого конфликта на Украине. То есть надо будет, да, приходить к какому-то мирному. То есть придется им размораживать все-таки российские активы, например. Соответственно, как будет действовать Запад? Вот можно уже предугадывать. То есть Россия будет предъявлять вот эти вот доказательства, а Запад скажет, что начнут искать виноватого. Начнут искать виноватого. Это обычная практика, то есть любой, скажем так, бюрократической системы. То есть нужно найти, на кого свалить вину. Виноват это понятно кто, то есть сейчас вот которые публичные лица, если смотреть, это Урсула фон дер Ляйен, это Бербак сумасшедшая, или бешеная, как ее лучше назвать, потом, ну, Шольц, но он такой, он не ястреб, но все равно, как это, колбаса, да. Потом кто там, Боррель, все, вообще реальный старый нацист какой-то. Что он говорит, это пипец. Байден тоже. Байден, наверное, может быть один из самых главных вот этих преступников военных по всему поэтому. В общем, ну, начнут искать виноватых кого-то другого, конечно же. Будут говорить, что вот смотрите, вот Украина там обманывала всех, нас обманывала, вот там коррупция была, там все прятали, меняли все это. Но в самом-то деле все уже видят, что, ну, как бы, что там происходит. Посмотрите, передача «Кукла наследника Тутти». Сейчас там вот рассказывают про украинских политиков. Ну, это, конечно, ну, это просто там, не знаю, мрак, просто мрак. Это люди, которые там добивались, вот те, которые сейчас у власти, там вот про женщину, про Шмыгаля рассказывали, ну, пипец просто. Про еще вот эта вот женщина, которая там сейчас занималась, ну, короче, забыл фамилию, которая с территориями Донбасса занималась там. Ой, все это, конечно, печально очень, что такие люди пришли к власти на Украине. Так, вот смотрите, какое красивое облако-то. Прям очень даже красиво. Ну-ка, вот так вот его, если сделать. Красота. Нереально. В общем, факт в том, что в итоге
будет найден виноватый в этом во всем, на которого все будет списываться, и в итоге будет какой-то, да, мир какой-то будет между, какая-то система безопасности между Россией и Западом будет создана. Найдут козлов отпущения, и это в самом деле обидно, потому что как бы вот эти все механизмы, с одной стороны нужен как бы мир, мирное сосуществование вот элит, скажем так, не народов, здесь вообще речь не про народы, а война-то идет между элитами в первую очередь. Другое дело, что хотят те элиты, и что как бы в ответ производят наши элиты. Все-таки разница, скажем так, есть большая. Поэтому это все, конечно, немножко печально. То есть печально, когда ты знаешь, что сейчас вот там бьются люди, и потом все равно, так сказать, элиты, это известный принцип, что даже во времена кризиса богатые продолжают богатеть, а бедные беднеть, и ухудшается состояние бедных именно. Поэтому, скажем так, шахматная игра, элит, она все равно придет к этому. Я все это вот долго рассказываю, жую так вот. А основное, это что я хотел сказать, как обычно, оно у меня где-то затерялось немножко. Я просто вспоминаю вот вся вот эта вот тягомотина, которую в Германии делали последние годы, скажем так. То есть вот это чувство вины, которое немцам прививалось еще американцами, оно у них очень сильно над ними давило их, то есть поэтому они там, для них нацизм, там воспоминания о нацизме всегда было чем-то таким очень нехорошим и стрессовым. Поэтому они постоянно организовывали всякие конференции, обсуждения, как вот все это получилось. Ну, понимаете, как будто хотели оправдаться. Ну так вот, опять же, и снова то же самое, и снова вот эти вот агрессивные всяческие планы и действия вот этих западных элит, кланов, которые к чему? То есть, и потом также они будут организовывать вот эти обсуждения, как так получилось, что вот Украина пришла к такому состоянию. То есть, как бы, причем это не Украина будет организовывать, потому что они вообще как-то соединены, по-моему, на уровень каких-то аборигенов, которые там обсуждать ничего вообще не могут, которые бросают свой народ в топку войны, в мясорубку, и все. Как бы, поэтому ну вот просто вот фиксируем вот этот вот момент, что сначала повинились, потом начали искать, размывать эту, пытаться вину свою для себя и для других, а потом вот все это опять выливается в проблемы, в создание всяких нацистских вот этих вот формирований, причем в другом государстве, и опять игра против России. И вот такое ощущение, что будет то же самое. Будут всякие вот эти вот встречи, где они будут пытаться все это как бы осознать. Снова и снова осознать. Поэтому как бы, ну, немножко все это противно. То есть противно, вот это вот тягомотина и грязная вот эта вся политика. Вот поэтому она и грязная, потому что она нечестная и очень противная. Потому что знаешь, как все это будет дальше. И будет это, то есть Украина будет раздербанена, найдены козлы отпущения, и
будут думать о том, как же мы до такого докатились, как Украина до такого докатилась. Ладно, на этом все. Прекрасный такой закат остался, вообще фантастический. Хорошо и тепло у костерка. Вообще нереально. На этом, я думаю, пока закончим на сегодня. Вообще картинка Репина. Всем до свидания.